Я выполнял указания вышестоящего армейского командования. Это я, подчинялся есть? непосредственно, я непосредственно подчинялся штабу сектора а и выполнял их задачи. Задачи носили надо характер, который я сейчас не имею права. Но я вам скажу, что зона, зона ответственности подразделения, которое я командовал, это, скажем так, в котором я принимал участие, это Бахмутская трасса. От Золотого 4 до 32-го блокпосту, плюс Кримський. Угу. Тобто бої за 32-й блокпост і потім за 31-й ваш підрозділ теж в них брав участь? Так. Вас, зокрема, звинувачують в тому, що ви... Керували захопленням цієї телерадіокомпанії акцент, що саме ваші люди захоплювали її, що це був Айдар. І що ви не приховували в принципі того, що під вашим командуванням це все відбувалося 11 жовтня 2014 року. Якщо бути конкретніше в місті Лисичанську, що ви на це скажете? Я думаю, що ті люди, які розпространяють цю ложну інформацію, вводять в обман. в том числе и вас. В прокуратуре города Лисичанска есть уголовное производство в отношении тех людей, которые захватили акцент. Акцент тогда, по-моему, был в коммунальной собственности. Самовольно захватили эту телестудию и захватили, похитили, по-моему, там телеоборудование. Я точно не знаю. Это больше в прокуратуре Лисичанска знаю. Вот. И некие вооруженные люди освобождали это помещение от этих людей. То есть не вооруженные люди с нашивками Айдар захватывали акцент, а вооруженные люди с нашивками Айдар освобождали телестудию от тех людей, которые самовольно захватили это помещение. Ну, в прокуратуре Лисичанской, мне кажется, там более подробно на ваши вопросы ответит. Тобто, але це були ваші люди. оці ці озброєні люди з нашивками Айдар, це були ваші люди вашого підрозділу. Я правильно розумію? Ні, абсолютно. Прошу? Ні, абсолютно. Я вам скажу так: якщо ви приїхали в город Сєвєдонець, ви можете зайти в магазин «Воєнторг» і можете купити нашивки любого Добробата і будь якої бригади, в тому числі і Айдар. Тобто, це не були Айдарці. Це не були айдарівці, не був ваш підрозділ? Мені не з'ясно, хто там був. Ще одна така серйозна справа, до якої вас теж кажуть, що ви маєте стосунок, це загибель Дмитра Шабрацького, бійця Власне вашого підрозділу, розвідника, командира відділення цієї розвід... розвідроти. Батьки його стверджують, що він не покінчив життя самогубством, що це було вбивство. А що син напередодні їм говорив, що якщо з ним щось станеться, то його вб'ють свої а і кивають на вас, на вашу сторону, через те, що він був правдорубом. Я знаходився недалеко, коли це все пройшло. Навіть спочатку, чесно сказать, не понял, коли прозвучало несколько очередей. Я подумав, що хтось разряжает автомат і случайно нажав на. Поэтому, соответственно, поднялся на второй этаж, я был на улице, поднялся на второй этаж, и там уже выяснил, что Дима начал, открыл стрельбу в комнате, где он жил. Вот. Что побудило к этому, я не знаю. Я, я спал в другой комнате, потому что там ночью произошло между ним и его... Побратимами не знаю. Но когда они выскочили, они сказали, что Дима стреляет. Ну, по, ну короче, открыл огонь по тем людям, которые с ним жили в одном его, с его отделения. Вот. Ну а дальше вы сами все знаете. И я вам скажу, что сразу же мы сообщили военному прокурору ВСП и позвонили в милицию, что вызвали, приехал эксперт. То есть, еще никто не заходил. в таку помилую приїхав експерт, приехал посмотрев, опросили всіх людей. То есть я... Все в рамках закону. Добре, гаразд, останнє питання: в мене дуже коротко: які у вас стосунки з Сергієм Дунаєвим, теперішнім народним депутатом від округу а, в місті Лисичанську. Я так розумію, що ви його знаєте і, в принципі, ви фактично земляк. Ну, ви самі відповідаєте на свій вопрос: я місцевий. Соответственно, я знаю не только Дунаева, я знаю всех депутатов, которые с 1994 -го года выбирались в Верховную Раду. Вот. Ну, не буду их перечислять. И меня знали, я здесь был достаточно известным адвокатом, общественным деятелем. Вот. Поэтому, ну, города не поэтому мы все друг друга знаем. Игорь, а чего вас называют в прессе? Вот я много читала про вас адвокатом дьявола вы знаете, моя специализация как адвоката были тяжкие злочины. Это в основном люди, которых обвиняли в совершении тяжких преступлений. Ну, по памяти там организованные преступные группы, банды, нарко... дела, связанные с наркотиками, с милицией в том числе, которая совершала эти преступления. Ну, так получалось, что, вероятно, я лучше знал уголовно-сексуальный кодекс, чем те, которые эти дела э, творили. Поэтому всегда в правовом поле так получалось, что я иногда одерживал победы над э, гособвинением.